Вот тропинка все сужается, уже идти трудно. Уже практически залазишь на руках и ногах. А донде? Если слева уже скала, все, очень узкая тропиночка. То есть экскурсия очень экстремальная. Слева скала, справа скала, в каньоне речка. Это уже даже не тропинка, а просто по скалам идешь и все. Карабкаешься. Это уже не тропинка. Да, если давно не лазил по таким местам, уже тяжело. И вот уже вижу проплески Лохальды. Вон оно. В просвете показался. Значит, не настраивается видео на поток. А на его надо.